Я очень благодарна, что вы выделили время для нас, для нашего маленького ресторана, чтобы здесь сегодня быть, с нами присутствовать. Я постараюсь долго вас не задерживать, но рассказать все, что хотелось бы вам донести и вам, и через вас, нашим гостям, нашим потребителям. Вот. Поэтому всех приглашаю присесть за стол, потому что помимо того, что мы будем разговаривать, я хочу, чтобы вы все-таки еще как говорится, ощутили это все на своем языке. Спасибо большое. Вот э, удобно, да, если я так буду разговаривать, да, рассказывать. Вот. А, я хотела, бы, я очень переживаю, честно. Вот, не что. Вот, да. Мы поправим. Да. Вот, спасибо большое вот, за поддержку. Вот, э, что, э, что я хотела бы донести, чтобы я хотела рассказать, почему мы здесь собрались, вот, э, э, Почему я выбрала, может быть, это блюдо и хотела бы, чтобы вы его попробовали и наши гости, которые к нам приходят, попробуют. То есть тема нашей сегодняшней встречи это деруны. Это блюдо, которое всем знакомо, но оно бывает в разных интерпретаций. И почему деруны? Потому что вы знаете, что наш край он настолько богат этим овощем, как картофелем, да, которым, который просто используется везде, начиная, как говорится, от картофельного пюре, заканчивая даже высокой, как говорится, кухней. Вот. Деруны, э, почему такая идея возникла? Расскажу. Я имею много, ну, как бы бабушек, спасибо э, мамам, папам, как говорится. И они все почему-то вот живут у нас в разных краях области. И, можно сказать, не только области, а вообще нашей страны. Вот. И я приехала к одной бабушке, потом приехала к другой бабушке. И, как говорится, быстро, на скорую руку всегда есть под рукой картофель, есть э, все ингредиенты, которые, ну, славятся в наша кухня. И одна бабушка готовит одно блюдо, это деруны одни, потом другие. Я никогда не обращала внимания. Но потом вот это так сложилось, я очень люблю деруны, и люблю именно, чтобы они были там тоненькие, чтобы они были желтенькие, и чтобы они там были с мясом, и чтобы они были там яйце панированы. Вот. И попробовавши так вот пару бору... раз деруны, начали общаться, я же общаюсь с гостями, которые к нам приходят в ресторан, и мне говорят, слушайте а у вас тогда были когда-то одно блюдо дерны такие, это такие. И мне сложилось, ну, мне захотелось вообще представить все вообще деруны, которые существуют вообще в нашей Черниговской области, вот, начиная от разных районов. Вот мы сделали такой как бы, экскурс, проехались, говорится, каждый по своим, я по своим бабушкам, у меня и ребята проехались по своим, и мне начали свозить все эти рецепты. Но даже бывший, ну, за границей, поверьте, я тоже встречала, но только на, на русский манер. Они так как-то и называют картофельные блины по-русски. Эти вот деруны. Вот. Только они там добавляют чуть, -чуть своих там. Кто-то даже фуагру добавляет. Понимаете, французы, они умудряются там, у них икра и картошка, это все. Это исполненная русская. И по-другому мы ничего мы другого не едим. Вот. Поэтому я хочу, чтобы сегодня представить. Девочки сейчас будут выносить. Я хочу, чтобы вы пробовали. Может, какие-то Ваши пожелания вы нам рассказывали. Может, у вас какие-то есть рецепты, которые вы хотите поделиться, которые готовятся у вас дома? Я с удовольствием э, запишу и, ну, и тоже будем готовить здесь. Так, сколько вот. вы забрали рецептов? Ну, собрала 12. Это вот. маловато вот. же. Маловато, да. Ну, ну, я же говорю, я готова 30. еще ваших 12 записать. <свят> да, да, да. А сейчас список тогда, пожалуйста, какие именно рецепты. Потому, а, Потому что я это... готов сразу поделиться, может быть, э, я люблю сам Деруны и люблю готовить. Я, я, я могу рецепт Вы знаете, я не встречала людей, которые бы не любили дируны. Я вам расскажу, вот начнем, вот у нас, у меня бабушка живет в Черезовском, в Куликовском районе, у них готовят Деруны с кислой капустой. Вот. Как-то так, э, говорю, бабушка, ну а как она? Так, ты что? Картошка, морковка. Она все, туда-туда. Э, капуста. И капуста это надо побольше, потому что капуста, э, это говорит, тоже сила, придает сил. Поэтому у нас будет сейчас вернуться с капустой. И не мешаю, ей никому. Ну, чуть-чуть, да. Да, отойти. Вот. Куликовский район, и да. А, потом я, у нас есть такое дерны со шкварками, это вообще, да, они готовят абсолютно везде, у каждого дома есть кусочек сала, лука, нарезали, дерны со шкварками, со сметаной. Но в нем есть такой нюанс, в эти деруны, это у меня, у меня другая бабушка, в Борзнянском районе, они обязательно в эти деруны, обычно со шкварками, они добавляют кислое яблоко. Они трут ее на терку. Для чего они это делают? Для того, чтобы а, яблоко не дает крахмалу в картофеле а, окислиться. И они, они становятся такие светлые, еле-еле такие вот а, прям золотистые. Вот это вот яблоко, оно не чувствуется в них, но вот, вот это вот, они, они, для них важен еще цвет, вот, чтобы они были золотистые. Потом у нас будут дерны с рисом и плавленным сыром. Где этот рецепт я увидела? А, я в своей жизни а, работала а, с ребятами-китайцами. Ну, так по, роду своей деятельности, да, и они говорят, вы так едите картошку, как мы едим рис. Вот. А давайте вот смиксуем и попробуем дерны с рисом. Вы тоже сегодня их попробуете. Очень здорово, очень вкусно. Вот. Я знаю, что есть в некоторых семьях, даже здесь Чернигове, я когда-то ела даже дерны с гречкой. Вот. Ну, я не рискнула, как говорится, еще с гречкой, но вот с рисом мы сегодня попробуем. Потом у нас есть э, э деруны, у нас будут представлены с и сыром. Это я больше готовлю для своего сына. У нас молодежь, она, знаете, они такие более все колбасные, такие все. Э, им сыр подавай, им ветчину подавай, какие-нибудь гамбургеры, какое-нибудь мясо. Поэтому я для своего ребенка начала делать внутри с и сыром. Это пошло у нас дома на ура. У нас теперь дома один есть со шпарками, другой есть с и сыром, третий есть с рисом. То есть вот, вот таким вот образом. Я тоже хочу, чтобы вы попробовали. А, деруны дерны по-казацки. это есть блюдо еще со сборника рецептур. Его называют по -казацки. Почему? Потому что внутри есть мясо. Все казаки, мужчины, соответственно, и людям, мужчинам всегда нужно мясо, кусок мяса, и тот белок натуральный, от которого у него появляется сила. Соответственно, у нас тоже представлены эти дурные показатки. Они есть во всех сборниках рецептур, начиная еще с 1954 -го года, с, с этих вот книг. Мы тоже его представляем, это внутри с мясом. Оно обжаренное с обеих сторон и ну, очень вкусно. Вот. Кто-то любит, чтобы они были тоненькие, кто-то любит потолще, но для того, чтобы потолще, этим секретом ну, поделится мой повар, он расскажет, для того, чтобы они были пышными. Это уже, как говорится, на любителя. Вот. Затем у нас будет деруны, просто вот как хлеб, и на большой такой тарелке, я почему-то так сделала, к нему будут очень эти мясные такие деликатесы, то есть домашние. Домашняя колбаса, сальтисон, кровянка. Дерун будет выступать в этом в, этом, в дуэте как, как хлеб. То есть спокойно сверху, то есть это может прийти компания, покушать, заказать эту большую тарелочку, которая представлена и мясо уже, как говорится, на любой вкус, и, соответственно, сами деруны. Ну и, конечно, как они говорят, русские блины, это деруны с красной рыбой. Вот. Вот, либо с икрой. Вот мы тоже будем представлять наше меню и вот а, потом бабушка третья у меня бабушка, она живет у меня в Карпатах, вот а по-закарпатски я так и назвала, потому что она готовит их с грибами. многие мне говорили, что да нет, дерны по-закарпатски это с мясом. А мясо оно есть везде, но то наличие грибов, которое имеет наш край Карпаты. Вот, то есть она делает это в Карпатах, в Карпатах делает с грибами, очень много соуса добавляет, запекает их прямо в печке, и вот такие вот у нас будут дируны. И э, когда-то я была в, во Франции, э, они вот эти вот дерны, что я говорю, они называют э, картофельными блинами. У них изменена технология тем, что они трут на большую терку, и у нас это называется оладьи. Вот чем отличаются драни, дерны? Э, ну, дерну вы знаете, что имеет масса названий. Драники, ну, то есть масса-масса всего. У них это это оладьи, это потому, что это способ технологии совсем чуть-чуть другой. Вот. Потом они у нас будут представлены как оладьи будут с, с икрой и со сметаной. Вот. Это вот то, что мы хотим представить. Рецепт, да, это сразу так вы сейчас попробуйте. А вдруг вам не понравится? А вы скажете, дали мне такой рецепт какой-то не поварка. Да. Поэтому да. я говорю, что а есть... Что где? Там название. Тут название написано, я просто по всему прошла. Давай, ты выжигай это в очи, а то... Ой, вам? Лап... Да, да. да, да. Ну, серьезно. Ну, вот. Я хочу, чтобы вас, вы чуть-чуть отвлеклись, попробовали. Мы будем выносить по, ну, по очередности, чтобы вы все это пробовали. Хорошо? Я буду вам говорить. Если у вас есть какие-то, может быть, вопросы, вы, пожалуйста, мне задавайте, потому что, ну... Благодарность есть одна за то, что вы сделали именно в тот день, когда у нас Татьяна Денирова Боже, давайте поздравим. Спасибо большое. А я вас сразу хочу добавить и один маленький рецепт. Да? Вась, подсади, пожалуйста. Наш повар может, да, готовить да, потихонечку, да? вы типа начали заниматься? Месяц, месяц. Месяц. Это идея такая пришла в месяц, ну, был же фестиваль, да, если вы помните, вот в Чернигове проводился фестиваль Дирунов. Вот, он будет и в этом году проходиться в мае месяце. Я читала еще про фестиваль дерунов в коросне, когда то вот был тоже, я читала. Вот, ну. Поэтому в мае месяце он будет проходить в Чернигове. Конечно, в этой, в, этой, в, рамках этого фестиваля мы тоже с удовольствием будем принимать участие. У, уже согласно того, какие больше деруны понравятся нашим гостям, которые будут приходить к нам в ресторан. Вот. И такие мы будем точно такими же дерунами угощать наших гостей. Как вообще вы считаете, в, вообще в мае месяце логично проводить фестиваль дерунов или все-таки поздновато для этого? А, май, я вам хочу сказать, май это будет последний месяц. Почему? Логично. Почему? Потому что потом начинается новый урожай картофеля, засадка. Ну, ну соответственно, это как раз из молодого картофеля вы не сделаете дируны, это зимний, настолько зимний продукт. Ну, мое качество картофеля еще позволяет да, делать. Да, там. это, это вот последний месяц, который знаете, в котором все. Уже после Давайте этого уже прицеп. будет, а. да? Леля, вот сказанному я хотел бы добавить то, что, я, больше. как говорится, в моей семье любит дырные. Значит, так, ну, картошечку натер, все. А вот в эту картошечку я еще стираю лук. Не просто вот реже, а именно вот и туда получается, что на мелкую терочку, вот туда лучок. То есть уже э, деруны у нас получаются очень нежные, желтенькие. Вот, э, не глядя на... Да, и с, лук, э, с запахом лука. а Вот, э, вроде бы его и нету, но он есть. И они настолько, как говорится, ароматные. Пробовал я еще и морковочку тереть. Вот, э, то есть они немножечко тогда... Э, цвет немножко меняют, вот, и становится тоже. Но жене что-то не понравилось. понравилось? Да, не понравилось. Но я одно дело, потом она говорит, ты знаешь, лучше оставь вот с лучком. Поэтому у нас принято вот в семье, мы делаем вот так вот. Не обязательно. вот, обыкновенно натер картошечку на мелкой терочке, все, а потом туда вот лучок. Да, на эту на мелочку, меленькую терочку, все, и тогда прекрасно получается. Очень нежная и аппетитные. Спасибо. Спасибо, обязательно ждем. есть книжка Деруны тоже где-то кто-то мне дал. Там целый год. Мы когда с сыном взялись вот эти рейки, остановились на вот этих шутках. Ну, я когда-то пробовала и добавлять э, кабачки обычные. Вот, и тыкву когда-то пробовала добавлять. И зеленый горох я перебивала. То есть, ну, рецепты, вы знаете, вот насколько фантазия позволяет, настолько можно, конечно, готовить. Ну, хотелось бы, понимаете, э, как бы дерунами не удивишься наших людей, но хотелось бы что-то такие вот выбрала то, что сама непосредственно пробовала, ну и хотелось бы это вот донести, Нет, как бы, до всех. Украины, Его бы и с Украины да, да, да. Да, просто я говорю, что я была удивлена, и даже в Америке они делают вообще в виде гамбургера, тоже выкладывают эти ну, картофельные оладьи, вставляют туда мясо их котлету и снова и сверху протыкают это флажком, все, гамбургер такой, дюрангамбургер. гамбургер. Вот. то есть люди тоже как бы пользуются картошкой, конечно, она не такая вкусная картошка, как у нас, потому да, она чуть не чуть, она много, это совсем другая. Вот. Может, у вас есть какие-то вопросы к нашему повару, он тоже готов. Да. Секреты. Секреты, может, какие-то. Какие вам секреты интересны? А как сделать их пышными? А то мне не получится. Пышными добавить Кого? Кефир. А, вот, да, еще и молока я добавляю. Молоко добавляю. Да. Но мы добавляем сметану вообще в готовке и как вот вообще чтобы они не приставали чтобы они там не горели чтобы они были золотистые? ну секреты ваши для этого надо хорошая сковородка и побольше масла наливаете разогреваете и в раскаленную сковородку добавляете зеленый жарите и не будут приставать а пухтеньки и кирпичка немножко добавляете а для цвета немножко майонезика сюда вот. Ну, майонез можно домашний делать, да. все же имеют яйца дома. Домашний майонез? И будет... Сейчас, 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 я же а должен что-то еще. Это ну, чтобы вы кушали, да. Семья Рубанюк. ах, как рубают. Не вижу. О, наконец-то пошли улыбки. Чувствуется, что народ счастливый. Если сюда не нравится, то Будем ты хочешь, чтобы тебя вот так вот, да? ха ха о которых я тоже вам говорила, которые внутри спрятаны. да, про без зимы. У меня да, они участвуют, тоже, в продукции, Если нас пригласят, мы сюда уйдем.